Друзья, значит, сегодня в 16.00 будет заседание суда по решению ЦВК. То есть по решению ЦВК, которое уже является повторным решением. первоначальное решение, решение о чем? О том, чтобы допустить или не допустить бывшего регионала Онищенко, настоящая фамилия которого Кадыров. То есть сейчас, получается, рассматривает в суде, Второе уже решение ЦВК по этому вопросу. Первое решение было отказать. Отказать в связи с тем, что в каждый отдельный период времени, согласно закону, последние пять лет поточного периода должен иметь человек большую часть нахождения за на поточный период времени в Украине. То есть этого не было, в связи с этим и было отказано решение ЦВК. Кстати, мы проанализировали, получается, что и в предыдущий раз, когда он был депутатом Верховной Рады, кроме того, что он сам прогуливал в это время, получается, он не имел и в прошлый раз права баллотироваться. То есть ЦВК сначала дает решение, что нет. Проходят все три суда, апелляционный, административный, апелляционный, высший административный. И после этого ЦВК принимает решение, после того, как впервые в истории появился прецедент в праве о том, что решение суда было такое, что даже если ты был по государственным делам, даже если ты был в командировке, это не является уважительной причиной, и никакая уважительная причина не может быть э, применена э, к этому моменту. То есть не было тебя 187 э, дней, 185 дней в Украине, вот, значит, ты за э, последние 5 лет хотя бы раз, то ты, в принципе, не имеешь права баллотироваться. То есть человек, будучи в прошлый раз депутатом, э, прогуливал э, сессии, где-то был за границей, э, человек, на которого как бы э, рассчитывали, что он будет как регионал, там, ну, даже его избиратели рассчитывали. То есть этого не состоялось. То есть сейчас состоится решение суда, э, то есть э, сейчас будет заседание суда, где будет опять рассматривать повторно. Он, он подал центральную выборчую комиссию э, и и э, э, центральная выборчая комиссия дает прямо противоположное решение первому, то есть разрешает ему, то есть по нашей информации после звонка с администрацией президента То есть за стоял майдан, за то чтобы отодвинуть партию э, власти, которая довела страну до того, чего довела, да. То есть фактически все идеалы майдана попраны и э, сейчас много кто, э, много кто может э, как бы заявлять за этих людей, говорить, они там чем-то нам помогали, там во время майдана там по подвозили или что-то еще. Но мы сегодня знаем, что правый сектор сегодня пикетировал ЦВК именно с этим требованием то есть не допуска бывших регионалов не допуска их власти то есть фактически сейчас либо эта волна придет и всех регионалов будут допускать, например, как Пилипишина допустили в больнице да? там, ну, то есть человек должен лично подавать документы насколько мы знаем, да? то есть, если это не партийный список то есть, если это не партийный список а если это мажоритарщик, то как бы лично подавать документы то есть Пилипишин не смог попасть в СВК из-за народной иллюстрации ему по звонку Ахиндовского дали разрешение тут было, было отказано первоначально, тут Ахиндовский меняет слово дал, слово взял меняет свое слово на прямо противоположное и дает второй раз решение, говорит первый раз это я ошибся когда не допустил его а сейчас когда мне занесли определенную сумму, я, в принципе, разрешаю этому человеку баллотироваться. А, а решение суда есть, да, и даже высшего административного. Но ну, это все ерунда, в принципе. Я думаю, что так было. Так что, э, ну, передаю слово банду ГЭТИ. Я думаю, что надо настаивать. А вы кто? Ещенко Иван. Ещенко Иван кандидат депутата по 67 округу, Житомирщина. Значит, там тоже у нас там такой есть мутный депутат, который сидит уже 8 созывов или 6, вот, Разводовский, если вы знаете. Значит, я почему взял слово? Дело в чем, что вы сейчас говорите о Хорошковском, наверное, да? Нет, мы говорим об Анищенко. Об Ну, мы опять им делаем пиар, но в то же время мы забываем, что более тысячи людей, в том числе и мне, ЦВК отказала по формальным признакам. Видите ли, я не взял зубовязанность сдать мандат, которого у меня нет. И отдать пароходы, фабрики и, и самолеты, которых у меня тоже нет. Я не написал это заявление. И это послужило поводом для того, чтобы меня лишили моего конституционного права быть избранным. Не только избирать, но быть избранным. Вот, поэтому я считаю, что это есть большая, как бы сказать, диверсия ЦВК или кто там за ней стоит для того, чтобы либо сорвать выборы, либо не допустить сюда нормальных представителей простых граждан, вот те, которые, как говорится, нигде не участвовали, нигде не замазаны, либо подложить под э, эти выборы, э, значит, бомбу, которая бы говорила о том, что эти выборы нелегитимны. Повторяю, более тысячи людей, таким как я, отказаны по одному и тому же призначному. Вот еще один, видите, идет. И там сколько таких людей. Половину, ну хорошо, я живу в Житомире, я могу приехать сюда, в ЦВК, вот, подать заявление сюда в суд, завтра подать его в высший административный суд. А человек, если живет в Закарпатье или на Львовщине, и у которого нет средств, чтобы это сделать, а сюда приезжать и времени, пройдут сроки и так далее. Вот о чем нужно говорить если тут есть пресса и тот кто э, таким образом как говорится попался на удочку э, и я вам хочу сказать что ЦВК это сделано преднамеренно они разместили на своем сайте образец заявления которое мы все добросовестно заполнили а потом оказалось что оно не соответствует э, статье 55 там часть 1 пункт 2 и нам всем отказали вы знаете об этом более тысячи человек и насчитал спасибо Ні, ну я Я хочу зараз сказати ось наступне, що от, от, от дійсно є депутати, які знаходяться в складі Верховної Ради України, починаючи, ну, велика дуже велика частина депутатів, з року, -го на 1990 року. І от дивіться, Якщо порахувати, що якщо вже от в 90-му році народилася якась дівчинка, да, і вона вже там і пішла в школу, і вже пішла в інститут, і народила вже, мабуть, трьох трьох дітей. Виглядайте собі, ціле вже нове покоління вже почалося. А ці люди ще сидять в Верховній Раді і виходить, що... В країні в Україні, в Україні нічого, нічого абсолютно не міняється на краще. Тому що сидять ті саме рила, які хочуть знову балотуватися і ніяка ілюстрація їх не бере. Тому що депутати Верховної Ради не хочуть приймати закони, які обмежують або забороняють право балотуватися тим особам, які хочуть... Якісь погані, вони, навіть якщо там є якісь хороші депутати, то ми маємо їм подякувати і сказати до побачення, правильно, друзі? Тому що, тому що, тому що друзі, ми, ми, бачимо, ми бачимо однозначно, що депутати повзуть як таракани. Ну, навіть таракани, вони все-таки знають якусь честь, вони іноді там і не заводяться. А ця